Антимайдан YouTube. Добрий день, шановні земляки. Я Вікторія Шилова, депутат Дніпропетровської обласної ради, один з лідерів руху «Антивійна». Говорити буду російською для того, щоб мене зрозуміли всі брати слов'яни. Добрый день, меня зовут Виктория Шилова, я один из лидеров движения «Антивойна». Движение «Антивойна», которое базируется и действует в Украине. Говорить буду на русском языке для того, чтобы вы поняли меня практически все братья-славяне. Итак, сегодня случилось то, о чем мы мечтали. Сегодня объявлено о прекращении огня. И я аплодирую такому решению. Я думаю, как и вся Украина, которая устала от количества гробов, от похоронок и, конечно же, Донбасс. Донбасс может вздохнуть спокойно. Донбасс, который бомбили и уничтожали несколько месяцев. Донбасс, который потерял 6 тысяч мирного населения, среди которых более 300 детей. Но у меня есть один маленький вопрос. Я уверена, что украинская армия выполнит приказы. То есть та армия, которая регулярная, которую набрали из резервистов, там, где командуют офицеры. Но я очень сомневаюсь, что приказу главнокомандующего президента Порошенко подчинятся олигархические батальоны, подчинится, например, тот же правый сектор, или подчинятся националисты, которые приезжали на Донбасс со всех, абсолютно со всех западных украинских земель и не только. Разве когда-либо они подчинялись власти? Нет. У них на руках оружие, и это порядка 20 тысяч людей, которые в принципе подчиняются только своим командирам. Конечно же, я поддерживаю инициативу так называемых батальонов, что они 4 сентября идут к администрации президента спросить у Порошенко, а каким образом украинцы стали воевать против украинцев. А раньше вы этого не видели? Раньше, когда приходили в мирные села и города Донбасса, вы не видели, что там обычные украинцы, обычные шахтеры, обычные металлурги, обычные учителя, медики и просто простые, обычные люди. Такие же, как и все здесь, и в Киеве, и в Драгобычах, и в Херсоне, и в Одессе. Просто они живут в Луганске и Донецке. Почему только сейчас вы это увидели? Ну, знаете, лучше поздно, чем никогда. Только теперь вы должны спросить у Порошенко, который отдавал вам приказы, каким образом и ради чего он это делал. А также задайте себе вопрос, что будете делать вы теперь, после такого количества крови, после такого количества беды, после такого количества разрушенных городов. Матери Украины, солдатские матери, потеряли почти 15 тысяч своих сыновей, солдат, которые были пригнаны указом президента, главнокомандующего, просто-напросто как мясо на Донбасс. Сейчас армия Донбасса, кстати, армия, состоящая из простых людей, это подтверждают уже и сами руководители батальонов, состоящая из шахтеров, из тех же металлургов, стоит под Мариуполем. Но Мариуполь, она бомбить отказывается, потому что там живут дети, там живут мирные люди. И они не хотят уподобляться тем, кто бомбил Донецк и Луганск из градов, и благодаря которым погибло 6 тысяч мирных на Донбассе. Очень тяжелый вопрос, и практически нет ответа. Перемирие, ура! Только сегодня мне рассказывали жители Донецка, что они еще слышали в обед какие-то взрывы и какие-то бомбардировки. Что, опять как в прошлый раз, обещали перемирие, обещали нет огню и бомбили гуманитарные коридоры, бомбили колонны беженцев. Или все-таки сдержим слово? Все-таки, может быть, до Порошенко дошло через несколько месяцев, что именно на него, которого сегодня называют кровавым, повесят абсолютно все грехи. Повесят почти 30 тысяч жизней. Мирных, солдат, простых людей, которые попали в так называемую зону АТО. Вот и все. Поэтому антивойна поддерживает перемирие. Антивойна настаивает на полном прекращении огня, чтобы ни одна пуля больше не просвистела и ни один ураган больше не заработал ни по Донбассу, ни где-либо в Украине. Но для этого у людей Донбасса есть некоторые требования. И почему-то их пока не слышит Порошенко. Они хотят, чтобы украинская армия по приказу главнокомандующего отошла в места своей дислокации. Но не верит больше
Донбасс, что армия не будет бомбить, или эти батальоны не будут бомбить мирные города. Просто не верят, потому что похоронили уже 6 тысяч мирных. Поэтому нужно садиться за стол переговоров. Поэтому все-таки нужно обсуждать эту тему не только с лидерами мировых государств и сверхдержав, таких как Америка, Россия или Евросоюз. Нужно садиться за стол переговоров со своим собственным народом. Нужно садиться за стол переговоров с Донбассом. И думать, и решать, что делать дальше. Когда 30 тысяч смертей, когда экономика разрушена, когда половина, вдумайтесь, половина школ на Донбассе или разрушены, или частично разрушены, или имеют признаки разрушения. Кстати, в ночь с 1 на 2 страшный случай произошел в том же Донецке, в районе Петровский, где градины, как их называют в народе, а вообще боеголовки от града, попали в парк Петровского, в Дом культуры Петровского. Одна из них разорвалась прямо на пороге бомбоубежища, где сидели 400 мирных людей, среди которых 40 детей. Просто Господь отвел от них смерть, и они остались живы. А если бы эта ракета попала в бомбоубежище? 440 трупов? Чем думают те люди, которые отдают приказ бомбить мирные города? Также точка зрения антивойны следующая. Мир, мир и еще раз мир. Но и наказание для военных преступников, чтобы не было повадно. Где Яценюк? Где Турчинов, которые все это начинали, которые подписывали все антинародные, антиконституционные приказы, наказы, указы, объявляли мобилизацию, пусть вместе с Порошенко за это отвечают. Но это будет потом. А сейчас перемирие и стол переговоров.